Сейчас в гостях у Софии, и сегодня очень продуктивный спортивный день, так как он предпоследний. И просто сегодня я побывала на всем, чем можно только. Это дартс, гимнастика утренняя под звуки медитации, а также акваэробика. Дома когда я встала 8:00, и как бы для меня это, в принципе, рано, и пошла заниматься на баскетбольную площадку, забросила 10 раз мяч, это был у меня такой спорт, прям пот с меня тек, а потом я на балконе занималась тоже, и вот постоянно также ходила, под солнцем загорала. Ну, то есть мне прям реально сегодняшний день в кайф идет. Единственное, что сейчас я чувствую какую-то крепатуру в ногах. Мама сказала, что я похудела, у меня нет аппетита, поэтому, в общем, ну, раз, значит, так и суждено, чтобы я похудела на этом отдыхе, а не наоборот подправилась и переедала. Мы едем в город. Привет. Hayasız çak, doğacaktır sana vaat ettiği günler. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Think I'm crazy, they don't understand. You're all I had, you're all I had. I sit by myself.
to them. You should know you can go. Сейчас едем в мечеть и поднимались на оливковое дерево и поднимались на фуникулере на гору. Там было прохладно, куча насекомых, было вот такие оранжевые жуки, которые лезли мне на шорты, но, слава богу, все уже нормально. А еще по дороге к автобусу мы увидели сосны, деревья, на ветках которых есть огромные гнезда из паутины, в которых обитают птицееды и кушают птиц и других насекомых. Да. Пока не очень получается, но ничего страшного. Друзья, обратите внимание, одно из них. Это оливковое дерево, 450. Честно, вот уже пошло. Вначале немножко были унылые, сейчас у меня и настроение поднимается, и хорошо. Там что масло. Настоящее масло не должно горчить во рту. Вот почти или практически. Настоящее масло першит в горлышке. Когда мы его потребляем, особенно ложкой, да, допустим, не в салате, оно вот медленно впитывается, становится першинкой. Потом уже идет второй, называется extra virgin olive, который мы все прекрасно знаем. Кстати, именно здесь максимум 2% антиоксидантов. Вот помните, я вам говорил, они горькие. Остальные 98, когда их молят, изымают и даже не выбрасывают, а с удовольствием, причем за немалые деньги. Даже среди народов, в том числе и вашего, есть такой миф, что их надо глотать. Ну, я бы сказал, как минимум не вредно, но желательно не злоупотреблять. Дальше еще быстрее, поэтому, дорогие мои. Там просто много информации была, я не видел. Вот она даже по пятам не будет. Ничего страшного. Прессинг, фильтр. После чего прессинг, такой же, как предыдущий, но это уже осмаз. Средние века. Кстати, такие станки мы даже сегодня, в данный момент, можем встречать в наших селах, деревнях, городах, которые просто для себя оставили культуру. Да, наши бабушки, дедушки и так далее. Фильтр-паста, сверху обязательно каменная плита. И вручную переставляют такую палочку, крутят и дожимают. Даже 2 человека, 3 человека и дожимают на посуду. А вот это наша можно сказать, потому что века, когда пошли разные технологии, обратите внимание, там еще мощнее. Я видите перед собой. Вот именно, можете впечатлить это у себя в голове. Точно на таких станках сегодня делают как минимум у нас настоящее оливковое масло холодного каменного отжима. Как его наречить. Некоторые полезные свойства еще можете глазами пробежаться или... Дамы и господа, напоследок исторический экспонат. Амфоры возраст около 500 лет. Таких вещей у нас в второй части нашей программы. Прошу вас, господа и дамы. Золотисто-зеленый цвет, правильные слова. То есть, поскольку они, масло, кстати, в древние времена являлось универсальной валютой. Выпить, может пару слов добавите при желании, может наоборот опровергните, скажете, гадость какая, что же вы там отворили. Не, ну запах понятный, все слышали запах масла. Приятный такой, мягкий. Попробуйте. Горчит ли во рту, першит ли в горлышке. О. А говорить я не умею, я не знаю, я ни при чем. На вкус очень мягкий такой, даже как сладковатый. То есть я к чему это говорю? Да, вот интересно, с юмором, но без шуток. Вот в вашей культуре нету питья масла. Оливкового масла с утра и самое главное, натощак. С утра натощак. Наливаю в рюмочку. Я даже специально вот так сделаю. Сейчас добавляем рожкового сиропа. Десертная или столовая ложка. В зависимости, как вы любите сладкое. Там пару капель на тягучесть. Как мед. Можно до потолка поднять, но, боюсь, будет перебор. И третий ингредиент, я думаю, все прекрасно знаете, гранатовый соус. Отдельно вы употребляете его первого. Приятная кислинка, как вишенка на тортик, получается. И пару секунд держим. Держим во рту. Ну, при поднятом виде, чтобы оно до последнего вытекло. Вот так, да. О, опыт есть, оказывается. Не смешите ее. Прошу вас.
вкусно? Что-то она не поняла. Повторите, пожалуйста, да? Да. Ну-ка, можно пить одно Очень слово? вкусно, очень. Очень Это вкусно. сладко. У нас из 200-250 килограммов литр. Причем не с простых деревьев, а возраст которого 300-400, а то и выше. Давайте вам. Молодой человек. Кому-то зелененький чем-то пахнет, да? Травой. Понюхайте, попробуйте. Омолодела? И по очереди. Это для здоровья. Очки смотрите, чтобы не упасть. То есть будете закидывать голову, чтобы не упасть. Very good. Сейчас мы на огромной-огромной яхте в виде Карибского моря. Мы входим, получается, в голову осьминога. И мы не успеем уже сегодня на мечеть. Вот, но нам нужно посетить всего 3 места. И это первая остановка. Сзади меня где-то там купаются люди, прыгают. У нас 40 минут остановки. Я уже пофоткалась, загорела, отдохнула. Мне прям очень сейчас в кайф. Все жалуются на то, что как долго, мы хотим есть, мы хотим спать, мы хотим кушать. И я вообще как-то вот вообще ничего не хочу. Хочу быть здесь, в моменте. Поэтому, может, и говорю я как-то вроде искусственно, да, и фон кажется искусственным, но нет, это все по-настоящему. Мечтайте и хотите. Людей, кстати, очень много везде. И маски, говорят, снимайте, типа, шутят, что типа, коронавируса нету, поэтому снимайте, и ты забываешь абсолютно за маски, за карантин. Единственное, где вспоминаешь, это вот эти метки в отелях. Все. Вот тут реально не чувствуешь ничего. Это последняя ночь в этом отеле. И все, мы погуляли уже где только можно. Я не засняла на видео, я просила Яна, я ему как-то кричала на сцену, но он не услышал. Яна — это аниматор, с которым мы хорошо подружились. Вот, но у него просто был телефон, а у нас не было тогда с Настей. Вот, и, в общем, там был конкурс для взрослых, выбирали миссис и мистера отеля. Я надеюсь, меня слышно, потому что здесь жуть как громко. И еще, в общем, там были 3 пары по возрастам. Самая юная, взрослая и старики. И выиграла взрослая. Там каждому алкоголь вручался в подарок. Там всякие были взрослые конкурсы. Было очень весело. Мы сидели без взрослых. Взрослые вообще сегодня не участвуют. Собирают сумки. Прям так хлопоты у них. Я лежу на ресепшене. София. Вот. Это меня заставляет не ложиться спать, потому что я хочу спать. Я зеваю каждые 5 минут, даже больше, наверное, чем 5 минут. И, в общем, еще час, и они... Во сколько вы выезжаете? Час мы уезжаем, а в 5 часов вылет. Если вы услышали, в час они уезжают, а в 5 часов вылет. А у нас 1:30 мы выезжаем, и непонятно, когда мы прилетим. Мы прилетаем и едем в другой город. Ну, как бы, он тоже мой, но не совсем дом. Это не совсем типа наш. Мы в Харьков сначала поедем, а потом в Краматорск. Это, наверное, не последнее видео. Буду еще показывать, жила ли я после перелетов всех. И что будет утром, если что-то будет утром. Если будут какие-то фотки, развлекуха. Поэтому все, пожелаю всем удачи, чтобы я не заснула. Хотя, скорее всего, поставлю будильник и проснусь, чтобы их проводить. Кинуть вот так, да, вот так отбросить. Раз, два.
3. А моя это сюда, да? Я так и не посадила девочек в автобус, я просто провела заранее. И сейчас мы уже в очень хорошем настроении, потому что мы уже скучаем. Едем в аэропорт Анталия. И утром был туман, сейчас он уже рассеялся и немножко видно горы. По дороге были козлики. Там еще где-то второй. Наша остановочка. И мы прикупили сладостей. Еще мы взяли магнитики, кириш 2 и 1 кемер, дельфинчик, но я это покажу позже. И я все выбирала, кроме одна. В пробке. Мы снова прошли все контроли и, ну, если честно, если сравнивать Duty Free Борисполь и Анталию, то Борисполь лучше, потому что тут особо ничего такого интересненького нету. Victoria's Secret я пока не нашла. И мы сейчас пойдем, скорее всего, в очередь за круассанами, ну или там какой-то быстрой едой, покушаем. И вот через час мы уже отправляемся на самолет. Використовувати гігієнічний пакет. Страшно. Свобода лізувати для обличчя. окрасилась от розового в бурый цвет. Розовое море, Черное море, Азовское. Панове, наш літак знижується для посадки в аеропорту міста Київ. Температура в Києві становить 20 градусів за Цельсієм. Просимо вас повернутися на свої місця, переконатися, що всі ваші речі розташовані на багажних полицях або під сидінням переднього крісла та не перешкоджають вільному доступу до аварійних виходів. Просимо вас також вимкнути всі електронні прилади, встановити спинки та charge our descent for landing. Полпятого утра, день 9. Мы сейчас в отеле переночевали одну ночь, так как когда добрались в Киев, у нас на 18:30 был поезд, но так как в Киеве объявили большую пробку с фурами, то мы, когда объезжали, мы все равно не успели, и мы переставили вот на сегодня на 6 утра Интерсити. Вот, спать хочется, я не знаю, как я еще выдерживаю. Вот, мы уже собираем вещи и выдвигаемся.
незнакомый фон, только другая я, потому что я загорела, и меня не узнает мой телефон даже, поэтому приходится вводить только по паролю. И вот и настал конец моему отпуску. С понедельника у меня будет отработка в школе до 11 июня. Также нужно будет долго себя восстанавливать. Я сегодня была записана на брови, но мне постоянно плохо, поэтому поеду я уже на следующей неделе. Вот, куча дел, всяких перестановок. Мне в дороге было плохо, я лежала и плакала. У меня еле получилось как-то лечь там на родителей, потому что все-таки в поезде, блин. Поэтому, да, на этом было все. Всем пока-пока.